Иван! Иван! Я здесь! Я, ваша милость! Что, бедный мой Эмир? Он все хромает. Но делать нечего, куплю Гнедова. Недорого и просит за него. Недорого! Да денег нет у нас! Да, денег нет. Во что бы то ни стало, явлюсь я сегодня на турнире. Явлюсь я. Покажи мой шлем, Иван! Пробит насквозь, испорчен! Невозможно его надеть! Достать мне надо новый. Какой удар! Проклятый граф Делорж. Дай мне вина! У нас вина ни капли нет! А то, что мне прислал в подарок из Испании Рамон! Вечер я снес последнюю бутылку больному кузнецу! Да помню, знаю. А вы ему порядком отплатили! Как из стремян вы вышибли его, он сутки замертво лежал и вряд ли оправится. А все же он не в убытке. Его нагрудник цел венецианский. А грудь своя гроша ему не стоит. Другой себе не станет покупать. Ай, дорогой, себе не станет! Зачем с него не снял я шлема? Тут же. А снял бы я, когда мне было стыдно. Мне дам и герцога. Проклятый граф. Он лучше бы мне голову пробил. И платье нужно мне. Ой, бедность. Бедность. Как унижает сердце нам она. Когда Делорж копьем своим тяжелым пробил мне шлем и мимо проскакал, а я с открытой головой пришпорил эмира моего, помчался вихрем и бросил графа на 20 шагов, как маленького пажа, как все дамы привстали с мест, когда сама Клотильда, закрыв лицо, невольно закричала, и славили Герольды мой удар, тогда никто не думал о причине. И храбрости моей, и силы дивной. Взбесился я за поврежденный шлем. Геройству, что виною было? Скупость. Да, заразиться здесь нетрудно ею. Под кровлей одной с моим отцом. Что ж, говорит бездельник Соломон. Он говорит, что более не может взаймы давать вам денег без заклада. Заклад! А где мне взять заклада? Дьявол! Да ты б ему сказал, что мой отец богатый сам, как жид, что рано или поздно всему наследую. Я говорил. Что ж? Жмется да кряхтит. Какое горе. Он сам хотел прийти. Ну, слава богу. Без выкупа не выпущу его. Приятель, пожалуй-ка сюда. Слуга ваш низкий. Пожалуй-ка сюда.
Так ты, я слышу, не веришь в долг? Весь разорился я. Все рыцарям усердно помогаю. Никто не платит. Вас хотел просить. Не можете ли хоть часть отдать? Разбойник. Да если бы у меня водились деньги, с тобою стал ли бы я возиться? Полно. Не будь упрям, мой милый. Соломон, давай червонцы. Высыпи мне 100. Пока тебя не обыскали. 100? Когда бы имел я 100 червонцев. Слушай, не стыдно ли тебе своих друзей не выручать? Клянусь вам. Полно. Полно. Ты требуешь заклада. Что за вздор? Что дам тебе в заклад? Свиную кожу? Когда б я мог что заложить, давно уж продал бы. Или рыцарского слова тебе, собака, мало? Ваше слово, пока вы живы, много значит. Ужели отец меня переживет? Как знать. Дни наши сочтены не нами. Цвел юноша вечер, а нынче умер. И вот его 4 старика несут на сгорбленных плечах в могилу. Барон здоров. Бог даст, лет 10-20. И 25, и 30 проживет он. Ты врешь, еврей! Да через 30 лет мне стукнет 50. Тогда и деньги на что мне пригодятся? Деньги? Деньги всегда во всякий возраст нам пригодны. Но юноша в них ищет слуг проворных. И не жалея шлет туда-сюда. Старик же видит в них друзей надежных. И бережет их, как зеницу ока. О, мой отец ни слуг и ни друзей в них видит, а господ. И сам им служит. И как же служит, как алжирский раб, как пес цепной в нетопленной ануре живет, пьет воду, ест сухие корки. Всю ночь не спит, все бегает да лает, а золото спокойно в сундуках лежит себе. Молчи. Когда-нибудь оно послужит мне. Лежать забудет. Да, на бароновых похоронах прольется больше денег, нежели слез. Пошли вам, Бог, скорее наследство. Амен. А можно б... Что? Так. Думал я, что средство такое есть. Какое средство? Так. Есть у меня знакомый старичок. Один аптекарь бедный. Ростовщик?
такой же, как и ты? Или почестнее? Нет, рыцарь, то Виторг ведет иной, он составляет капли. Право чудно, как действуют они. А что мне в них? В стакан воды подлить 3 капель будет. Ни цвета в них, ни вкуса незаметно. А человек без рези в животе, без тошноты, без боли умирает. Твой старичок торгует ядом. Да. И ядом. Что ж, взаймы на место денег ты мне предложишь склянок 200 яду? За склянку по червонцу, так ли, что ли? Смеяться вам угодно надо мной. Нет. Я хотел... Быть может, вы... Я думал, что уж барону время умереть. Как? Отравить отца? И смел ты, сыну. Иван, держи его. И смел ты. Мне, собака, змей. Да я тебя сейчас на воротах повешу. Виноват, простите, я шутил! Иван, веревку! Я шутил! Я деньги вам принес! Вон! Пес! Вот до чего меня доводит. Отца родного скупость. Дай вина, я издрожу. У нас вина ни капли нет. Так дай воды. Иван, однако ж деньги мне нужны. Сбегай ты за ним, проклятым. Возьми его, червонцы. Да не вводи сюда! Иуду этого! Или нет? Постой! Его червонцы будут пахнуть ядом, как сребреники пращура его! Нет. Решено. Пойду искать управу герцога. Пускай отца заставят меня держать как сына, не как мышь, рожденную в подполье. Как молодой повеса ждет свидание с какой-нибудь развратницей лукавой, дурой им обманутой. Так я весь день минуты ждал, когда сойду в подвал мой тайный к верным сундукам. Счастливый день.
могу сегодня я в 6-й сундук. Сундук еще не полный. Горсть золота накопленного всыпать. Кажется, немного. А сколько человеческих забот, обманов, слез, молений и проклятий. Оно тяжеловесный представитель. Тут есть дублон старинный. Вот. Вот. Нынче вдова мне отдала его. Но прежде с 3 детьми. Полдня перед окном она стояла на коленях воя. Шел дождь и перестал, и вновь пошел. Притворщица не трогалась. Я мог бы ее прогнать. Но что-то мне шептало, что мужнин долг она мне прислала. И не захочет завтра быть в тюрьме. А этот мне принес Тибо. Где было взять ему ленивца Плуту? Украл, конечно. Или, может быть, там, на большой дороге, ночью, в роще. Да, если бы все слезы, кровь и пот, пролитые за все, что здесь хранится, из недр земных все выступили вдруг, то был бы вновь потоп. Я захлебнулся в моих подвалах верных. Но пора. Пора. Немного, кажется, но понемногу сокровища растут. Читал я где-то, что царь однажды воинам своим велел снести земли по горсти в кучу. И гордый холм возвысился, и царь мог с вышины с весельем озирать и дол, покрытый белыми шатрами, и море, где бежали корабли. Так я, по горсти бедной принося привычную дань мою сюда, в подвал, вознес мой холм. И с высоты его могу взирать на все, что мне подвластно. Хочу себе сегодня пир устроить. Зажгу свечу пред каждым сундуком. И все их отопру. И стану сам среди них глядеть на блещущие груды. Я каждый раз, когда хочу сундук мой отпереть, впадаю в жар и трепет. Не страх. О, нет. Кого бояться мне? При мне мой меч. За злато отвечает честной Булат. Но сердце мне теснит какое-то
неведомое чувство. Нас уверяют медики, есть люди в убийстве, находящие приятность. Когда я ключ в замок влагаю, тоже я чувствую, что чувства должны они, вонзая в жертву нож. Приятно. И страшно вместе. Мое блаженство. Ступайте. Полно вам по свету рыскать, служа страстям и нуждам человека. Усните здесь, сном силы и покоя, как боги спят в глубоких небесах. Что не подвластно мне? Как некий демон, от цели править миром я могу. Лишь захочу, воздвигнутся чертоги, великолепные мои сады сбегутся нимфы, резвые толпою. И музы дань свою мне принесут. И вольный гений мне поработится. И добродетели, бессонный труд смиренно будут ждать моей награды. Я свистну, и ко мне послушно робко вползет окровавленное злодейство, и руку будет мне лизать, и в очи смотреть. В них знак моей читая воли. Мне все послушно. Я же ничему. Я выше всех желаний. Я спокоен. Я знаю мощь мою. С меня довольно сего сознания. Я царствую. Я царствую. Какой волшебный блеск. Послушно мне. Сильна моя держава. В ней счастье. В ней честь моя и слава. Я царствую. Но кто вслед за мной примет власть над нею?
Мой наследник, безумец, расточитель молодой, развратников разгульных собеседник. Едва умру, он сойдет сюда под эти мирные немые своды с толпой ласкателей придворных жадных. Украв ключи у трупа моего, он сундуки со смехом отопрет. И потекут сокровища мои в атласные дырявые карманы. Он разобьет священные сосуды, он грязь илеем царским напоит, он расточит. А по какому праву? Мне разве даром это все досталось? Или шутя, как игроку, который гремит костьми до груды загребает? Нет. Выстрадай сперва себе богатство, а там посмотрим, станет ли несчастный то расточать, что кровью приобрел. О, если б мог от взоров недостойных я скрыть подвал. О, если б из могилы прийти я мог, сторожевой тенью сидеть на сундуке и от живых сокровища мои хранить, как ныне. О, государь! Прошу отца заставить меня держать как сына, не как мышь, рожденную в подполье. Государь! Поверьте, государь, терпел я долго стыд горькой бедности, когда б не крайность, вы б жалобы моей не услыхали. Я верю, верю. Благородный рыцарь, таков, как вы, отца не обвинит без крайности. Таких развратных мало. Спокойны будьте. Вашего отца усовещу наедине, без шуму. Я жду его. Давно мы не видались. Он был друг деду моему. Я помню, когда я был еще ребенком, он меня сажал на своего коня и покрывал своим тяжелым шлемом, как будто колоколом. Это кто? Не он ли? Так, он, государь. Пойдите ж в ту комнату. Я кликну вас, барон. О, государь. Барон, я рад вас видеть бодрым и здоровым. Я счастлив, государь, что в силах был по приказанию вашему явиться.
Давно, барон, давно расстались мы. Вы помните меня? Я, государь? Я как теперь вас вижу. О, вы были ребенок резвый. Мне покойный герцог говаривал. Филипп! Он звал меня всегда Филиппом. Что ты скажешь, а? Лет через 20 право. Ты да я, мы будем глупы перед этим малым. Пред вами, то есть. Мы теперь знакомство возобновим. Вы двор забыли мой. Ага. Стар, государь, я нынче. При дворе что делать мне? Вы молоды, вам любы турниры, праздники. А я на них уж не гожусь. Да. Бог даст войну. Так я готов, кряхтя, взлезть снова на коня. Еще достанет силы старый меч за вас рукой дрожащей обнажить. Барон, усердие ваше нам известно. Вы деду были другом, мой отец вас уважал. И я всегда считал вас верным, храбрым рыцарем. Но сядем. У вас, барон, есть дети? Сын один. Зачем его я при себе не вижу? Мой сын не любит шумной светской жизни. Он дикого и сумрачного нрава, в круг замка по лесам он вечно бродит, как молодой олень. Нехорошо ему дичиться. Мы тотчас приучим его к веселью, к балам и турнирам. Пришлите мне его. Назначьте сыну приличное по званию содержание. Вы хмуритесь? Устали вы с дороги, быть может? Государь, я не устал, но вы меня смутили. Перед вами я не хотел сознаться, но меня вы принуждаете сказать о сыне то, что желал от вас бы утаить. Он, государь, к несчастью, недостоин ни милости, ни вашего внимания. Он молодость свою проводит в буйстве, в пороках низких. Это потому, барон, что он один. Уединение и праздность губят молодых людей. Пришлите к нам его. Он позабудет привычки, зарожденные в глуши. Простите мне, но, право, государь, я согласиться не могу на это. Ну почему ж? Увольте старика. Я требую, откройте мне причину отказа вашего. На сына я сердит. За что? За злое преступление. А в чем оно, скажите, состоит? Увольте, герцог. Это очень странно. Или вам стыдно за него? Да. Стыдно. Но что же сделал он? Он меня хотел убить. Убить? Так я суду. Его предам
как черного злодея. Доказывать не стану. Я хоть знаю, что точно смерти жаждет он моей, хоть знаю то, что покушался он меня. Что? Обокрасть! Барон, вы лжете. Как смели вы? Ты мне смел. Ты мог отцу такое слово молвить. Я лгу. И перед нашим государем. Мне... Или уж не рыцарь я? Вы лжец. И гром еще не грянул. Боже правый. Так подымишь. И меч нас рассуди! Благодарю. Вот первый дар отца. Молчите! Ты безумец. И ты, тигренок, полно бросьте это. Отдайте мне перчатку эту. Жаль. Так и впился в нее когтями, изверг. Пойдите! На глаза мои не смейте являться до тех пор, пока я сам не призову вас. Вы, старик несчастный, не стыдно ли вам? Простите, государь. Стоять я не могу. Мои колени слабеют. Душно. Где ключи? Ключи мои. Он умер. Умер. Боже. Ужасный век. Ужасные сердца. Браво! Браво! Кажется, я не ошибся. Вы будете в моде. Если почтеннейшую публику не утомила первая импровизация, я готов продолжать. Если же... Кому угодно будет вынуть вторую тему. Клеопатра и ее любовники. Господа,
Я осмеливаюсь покорно просить особо избравшую эту тему пояснить мне свою мысль. О каких любовниках идет речь? Perché la grande regina n'aveva molto. Потому что великая царица имела много. Я желал бы знать, на какую историческую черту намекала особо избравшая эту тему. Я буду весьма признателен, если угодно ей будет изъясниться. Тема предложена мною. Я имел в виду показания Аврелия Виктора, который пишет, будто бы Клеопатра назначала смерть ценою своей любви, и что нашлись обожатели, которых таковое условие не испугало и не отвратило. Однако мне кажется, что предмет немного затруднителен. И если вы не возражаете... Чертог сиял, гремели хором певцы при звуках флейт и лир. Царица голосом и взором свой пышный оживляла пир. Сердца неслись к ее престолу, но вдруг над чашей золотой она задумалась и долу поникла дивною головой. И пышный пир, как будто дремлет, безмолвный гость, и хор молчит, но вновь она чело подъемлет и с видом властным говорит. В моей любви для вас блаженство. Блаженство можно вам купить. Внемлите ж мне, могу равенство меж нами я восстановить. Кто к торгу страстному приступит, мою любовь я продаю. Скажите, кто меж вами купит ценою жизни ночь мою? Клянусь, о, матерь наслаждений, тебе неслыханно служу, на ложе страстных искушений простой наемницей схожу. Внемли же, мощная Киприда, и вы, подземные цари и боги грозного Аида, клянусь до утренней зари моих властителей желания
я сладострастно утолю и всеми тайнами лобзанья и дивной негой утомлю. Но только утренней порфирой аврора вечная блеснет, клянусь, под смертною секирой глава счастливцев отпадет. Рекла, и ужас всех объемлет, и страстью дрогнули сердца. Она смущенный ропот внемлет с холодной дерзостью лица, и взор презрительный обводит кругом поклонников своих. Вдруг из толпы один выходит, вслед за ним и два других. Смела их поступь, ясны очи, навстречу им она встает. Свершилось. Куплены 3 ночи, и ложе смерти их зовет. Развратницы, лукавые, стулом обмануты. Как знать, не наши сочтены, не нами. Цвел юноша вечер, а нынче умер. И вот его 4 старика несут на сгорбленных плечах могилу. Да, в нем целое собрание. А? Каково? У нас точит, а по какому праву? И заметьте, как верно угаданы импровизатором лица, вступившие в роковую сделку с царицей. Как сильно очерчены. Помните? Я запомнил слово в слово. И первый. Флавий, воин смелый, в дружинах римских посидел. Снести не мог он от жены высокомерного презрения. Он принял вызов наслаждения, как принимал во дни войны он вызов ярого сражения. За ним Критон, молодой мудрец, рожденный в рощах Эпикура, Критон, поклонник и певец, Харит, Киприды и Амура, любезный сердцу и очам, как вешний цвет, едва развитый, последний, имени векам не передал. Его ланиты пух первый нежно оттенял, восторг в очах его сиял, страстей неопытная сила кипела в сердце молодом. И с умилением на нем царица взор остановила. Да, именно такие лица. Да. Этот египетский анекдот должен бы доставить маркизе Жорж-Зант, такой же бесстыднице, как ваша Клеопатра. Она бы его живо переделала на нынешние нравы. Мама! Да. Невозможно. Не было бы никакого правдоподобия. Да, это анекдот совершенно древний. Таковой только несбыточен, как сооружение пирамид. Отчего же несбыточен? Неужто среди нынешних женщин не найдется ни одной, которой бы захотелось испытать на самом деле справедливость того, что ей говорят поминутно, что любовь ее была бы дороже им жизни? Да, но каким образом можно сделать это ученое испытание? Клеопатра имела всевозможные способы заставить должников расплатиться. А мы? Ведь нельзя же такие условия написать на гербовой бумаге и засвидетельствовать в гражданской палате. Можно положиться на честное слово. Как это? Женщина может взять с любовника его честное слово, что на другой день он
застрелится. А он на другой день уедет в чужие края. А она останется в дурах. Да. Если он согласится остаться навек бесчестным. Да и самое условие. Неужели так тяжело? Разве жизнь уж такое сокровище, что ее ценой жаль и счастье купить? Посудите сами. Первый шалун, которого я презираю, скажет обо мне слово, которое не может мне повредить никаким образом, и я подставляю лоб под его пулю. Я не имею права отказать в этом удовольствии первому забияке, которому вздумается испытать мое хладнокровие. И я стану трусить, когда речь идет о моем блаженстве. Что жизнь, если она отравлена унынием, пустыми желаниями? И что в ней, когда наслаждения ее истощены? Неужели вы лично в состоянии заключить такое условие? Я про себя не говорю. А человек истинно влюбленный, конечно, не усомнится ни на одну минуту. Простите. Но как? Даже для такой женщины, которая бы вас не любила? Сама мысль о таком зверстве должна уничтожить самую безумную страсть. Нет. Я в ее согласии видел бы одну только пылкость воображения. А что касается до взаимной любви, то я ее не требую. Если я люблю, какое тебе дело? Что вы думаете об условии Клеопатры? Ну, что вам сказать? И нынче иная женщина дорого себя ценит. Но мужчины нашего столетия слишком хладнокровны, благоразумны, чтобы заключить такие условия. Вы думаете? Вы думаете, что в наше время здесь, в России, найдется женщина, которая будет иметь довольно гордости, довольно силы душевной, чтобы предписать любовнику условия Клеопатры? Думаю, даже уверена. Но современный мужчина легко жертвует своими наслаждениями, счастьем и даже тщеславием ради лени и благополучия. Вы не обманываете меня? Вы... Подумайте. Это было бы слишком жестоко. Более жестоко, чем само условие. Нет. Дождемся ночи здесь, ах, наконец. Ах, наконец, достигли мы ворот Мадрида. Скоро. Я полечу по улицам знакомым. Усы плащом прикрыв, а брови шляпой. Как думаешь, узнать меня нельзя? Да, Дон Гуана мудрено признать. Таких, как он, такая бездна. Шутишь?
Да кто ж меня узнает? Первый сторож, гитана или пьяный музыкант. Или свой же брат, нахальный кавалер со шпагой под мышкой в плаще. Что за беда, хоть и узнают. Только б не встретился мне сам король. А впрочем, я никого в Мадриде не боюсь. А завтра же до короля дойдет, что Дон Гуан из ссылки самовольно в Мадрид явился. Что тогда, скажите, он с вами сделает? Пошлет назад. Уж верно, головы мне не отрубят, ведь я не государственный преступник. Меня он удалил, меня ж любя. Чтобы меня оставила в покое семья убитого. Но то-то же. Сидели вы себе спокойно там. Слуга покорный. Я едва-едва не умер там со скуки. Что за люди? Что за земля? А небо точный дым. А женщины? Да я не променяю, вот видишь ли, мой глупый Липарелло, последний в Андалузии крестьянки на первых тамошних красавиц. Право? Они сначала нравились мне. Глазами синими, да белизною, да скромностью, опущенной везною. Да, слава богу, скоро догадался. Увидел я, что с ними грех и знаться. В них жизни нет. Все куклы восковые. А наши... Ну, послушай, это место знакомо нам. Узнал ли ты его? Как не узнать? Антониев монастырь мне памятен. Езжали вы сюда, а лошадей держал я в этой роще. Проклятая, признаться, должность. Вы приятнее здесь время проводили, чем я, поверьте. Бедная Инеза. Ее уж нет. Как я любил ее. Инеза. Черноглазая? О, помню. 3 месяца ухаживали вы за ней. На силу-то помог. Лукавый. В июле ночью. Странную приятность я находил в ее печальном взоре и помертвелых губах. Это странно. Ты, кажется, ее не находил, красавец. И точно мало было в ней истинно прекрасного. Глаза. Одни глаза. И взгляд. Такого взгляда я никогда уж не встречал. А голос у ней был тих и слаб, как у больной. Муж у нее был негодяй суровый. Узнал я поздно. Бедная Инеза. Что ж, вслед за ней другие были. Правда. А живы будем, будут и другие. И то. Теперь, которую в Мадриде отыскивать мы будем? О, Лауру. Конечно. Ну, развеселились мы. Недолго нас покойницы тревожит. К ней прямо. В дверь. А если кто-нибудь уж у нее, прошу в окно прыгнуть. Клянусь тебе, Лаура, никогда таким ты совершенством не играла. Как роль свою ты верно поняла. Как развела ее, с какой силой, с каким искусством. Да, мне удавалось сегодня каждое движение, слово. Я вольно предавалась вдохновению. Слова лились, как будто их рождала не память рабская, но сердце. Правда! Да, и теперь глаза твои блестят, и щеки разгорелись. Не проходит в тебе восторг. Лаура, не давай остыть ему бесплодно. Спой, Лаура! Спой! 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 Ну что же я спою? Спой что-нибудь.
Я здесь под окном. Объята Севилья и мраком и сном. Исполнен отвагой, окутан плащом, с гитарой и шпагой, с гитарой и шпагой, с гитарой и шпагой. Я здесь, я здесь, я здесь, я здесь, под окном. Ты спишь ли, гитара, тебя разбужу. Проснется ли старый, ничем уложу. Шелковые петли к окошку привесь. Что ж медлишь, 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 уж нет ли, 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 уж нет ли соперника здесь. Я здесь, Инезилья, я здесь под окном. Объята Севилья и мраком и сном. О, браво! Браво! Чудно! Бесподобно! Благодарим, волшебница. Ты сердце чаруешь нам. Из наслаждений жизни одной любви музыка уступает. Ну и любовь мелодия. Такие звуки, сколько в них души. Взгляни, сам Карлос тронут, твой угрюмый гость. А чьи слова, Лаура? Дон Гуана. Что? Дон Гуан? Их сочинил когда-то мой верный друг, мой ветреный любовник. Твой Дон Гуан безбожник и мерзавец. А ты дура! Ты с ума сошел! Да я сейчас велю тебя зарезать моим слугам, хоть ты испанский грант. Зови же их! Лаура, перестань. Ну, Карлос, не сердись, она забыла. Что? Что Дон Гуан на поединке честно убил его родного брата? Правда. Жаль, что не его. Эй, кто здесь? Не люди ли Донны Анны? Нет, сами по себе мы, господа. Мы здесь гуляем. А кого вы ждете? Сейчас должна приехать Донна Анна на мужнину гробницу. Донна Анна? Де Солва? Как? Супруга командора, убитого не помню кем. Развратным, бессовестным, безбожным Дон Гуаном. Ага. Вот как? Молва о Дон Гуане и в мирный монастырь проникла даже. Отшельники хвалы ему поют. Он вам знаком, быть может? Нам немало. А где-то он теперь? Его здесь нет. Он в ссылке, далеко. И слава богу, чем далее, тем лучше. Всех бы их развратников в один мешок да в море. Что ты врешь? Молчите, я нарочно. Так здесь похоронили командора. Здесь памятник жена ему воздвигла. И приезжает каждый день сюда за упокой души его молиться и плакать. Что за странная вдова? И не дурна? Мы красотою женской отшельники прельщаться не должны.
но лгать грешно. Не может и угодник в ее красе чудесно не сознаться. Недаром же покойник был ревнив. Он Донну Анну в заперти держал. Никто из нас не видывал ее. Я с нею бы хотел поговорить. О, Донна Анна никогда с мужчиной не говорит. А с вами, мой отец? Ой, со мной иное дело. Я монах. Да вот она. Отец мой, отоприте. Сейчас, сеньора. Я вас ожидал. Что? Какова? Ее совсем не видно. Под этим вдовьим черным покрывалом чуть узенькую пятку я заметил. Довольно с вас. У вас воображение в минуту дорисует остальное. Оно у нас проворнее живописца. Вам все равно, с чего бы не начать. С бровей ли, с носа. Слушай, Лепарелло, я с нею познакомлюсь